Привет всем! К нам приехали. А где Василий? В машине? А я думала, вы его там оставили. Забава, привет! Иди поцелую. Ну и чё? Это мы. А вы нас не ждали? Аккуратненько, иди к А если ждали? На стол шашлык ставь. Ага. Мы готовимся. Вася, ты говорит, уже лодку накачал? Чё, парень? Ой, зайка, Мы иди только сюда. успели выгрузиться. Пойдем к речке сходим. Пока проехали. Речки к морю. Хотели туда дальше? Понизила такая. А? Понизила нас в А ранге. что ты, вот смотри, сейчас распогодится, Мань, что водичку Погодится налить? нормально. Да, налить Что, надо. моя хорошая, он тяжелый. Маша, А? погоди, пожалуйста. Я пошла. Я Ага, хочу давай. очки положить. Можно? Можно, да? Не Конечно, так? можно. А перчатки зачем? Маня, ты наоборот туда бы положила бы в эту в сеточку. За забавками смотрите. Да, в сеточку. Слышите меня? Ага, все, я пошла. А то я вас Ой. увольнять начну. Ну да. Шучу. Сука, по камушку постучи. Так, Ну ладно, все, пока. Вот так мы приехали пусть там стоит. на такое красивое. Надо кому объедут, да? Я так думаю, да? А что вот сюда бы? Не надо. Потом оттуда с пробуксовки выезжать, ты же видел? Ну ладно, да. Пушай стоит. Так. Это дело так просто нельзя. Маня, ну как тебе место? Дорога в особенности. И шашлыки жарятся. Кто-то там спит уже в палатке. Ну, палатку восстановили. Поставили, то есть восстановили. Осталось только еще этот шатер. Мы на море, на Братском. Помахайте, помахайте, помашите все. Там он готовит снасти. Там тоже люди отдыхают. Вот шатер надо еще поставить. Ой, как хорошо. Загораем. Солнышко чуть-чуть. Море. Такой легкий бриз. Нет, наши дачи тоже они так и стоят сейчас. Я говорю, легкий бриз. Да. А у него участок и это брусовой дом. Легкий бриз. Вань, не 200, он сказал. Это у нас Анна Петровна, мама Вани. А Ваня друг Васи. Ой, хорошо дышится. Прям. Мы сюда приехали. Здесь воздух же такой, это, чистый как бы. И такое ощущение, как будто опьянел. Гелиуса попил, водичку минеральную. И прям весело. Так что Ваня и Вася, они здесь детьми на море, вот именно с этой стороны, они здесь рыбачили с Ваниным папой. Ночами здесь. И здесь рыбу коптили. Да. Второго нет. Пенталгин. Там Забаву укладывают спать. Видите, малыш? Себя в Ютубе хочешь посмотреть? В Ютубе потом. Не надо. А почему? Сильно много видео, честно.
нам идут. Папа уже по привычке всем. Вот так. Что ты хочешь? Он горячий, да? Маленько поджег, это самый первый. Ну ничего. Ну, вкусно. О, Мне зять делает все время такие у него. Хоть крылья, хоть что. Черный всегда. Я говорю, ты подожди, когда пригорит. ребята. Не то слово. Вкусно. Угу. Чё? Шашлык когда был невкусный? Мгм. Шашлык всегда, мне кажется, вкусный. Но мясо все равно не то. Лопатка не то. Надо или вырезка, или это задняя. Лопатка, она жестче. Что, нам Вот еще собака можно тоже по прибежала. одному? Зеленый еще какой-то. Знаете, на запах представляю. Да, да, сейчас тоже там полно. Уже запах. Еще утро, обед, главное, уже с той стороны, с другой стороны запах чувствуется. А Квася что сказал позвонить, когда все готово будет или что? Когда, если Проснуться. проснется, забал. То есть он нам сказал, Если что... не справимся. Нет, а есть она можно? Без них. Вот такие мы. Во, у нас разгрузился. Мгм. Он шел полный прям сверху. Сейчас раньше плоты тянули, Да. а сейчас видишь, как на барже таскают бревна. А потому что... они- Сейчас бы знаешь, сколько рыбы было бы, Анна Петровна. Да. Мы когда с Олегом, еще бабушка была жива, 9-й год или 10-й, Мгм. мы с ним сюда приехали половить с ночевкой. А вот так вот тянули плоты, и мы сети только поставили через полчаса. Полные сети, прикинь. И мы 2-3 часа, и мы домой приехали. Она говорит, а вы что, это на рыбалку же поехали? Она же думала, что мы с ночевкой, мы только на следующий день приедем. Вот такие. И мы наловились только, и такие хвосты вообще. Класс. Наши поехали покататься. Как там в песенке? А я на Я на лодке лодочке каталась. не гребла, а целовалась, да? Мы на лодочке катались, золотистой, золотой, не гребли, а целовались, не качая друг головой. Я хотела сказать брат с головой. Классно. Сейчас Мане понравится. Поехали кататься. А там еще вон моторка. Посмотри, какая гладь. Мгм. Вот сейчас купаться вообще. Да. Вода И прогрелась. смотри, солнышко выходит опять. Ну надо же, какими пятнами солнце меня одарило. Вот так мы отдыхаем. И шатер не поставили. Лень. Поленились. Лень, вообще лень. Я такая бухнулась в кресло, и все, мне ничего не надо. Смотреть только на эту гладь, на эту прелесть. Вот это дымка какая-то, да, вот это, не понять, что это. Это туман. Туман это? Парность, короче. Пар, да. Это, знаешь, такое ощущение, что это утро. Ну, никак не день. Мгм. Утром обычно такая погода. Ну вот влажная же была, дождик. Я сейчас вспоминаю, как ребятишки у нас еще вот, сколько им там было, они на лодке отплывут и начинают плюхаться с Лилькой. Ага. Лилька и Васька, они же хорошо плавают. Ванька хорошо плаваешь? А где он? Не знаю. Убежал наверх. Ой, господи, дети растут, внуки тоже растут. Скоро тебе внуков будут посылать на целое лето. Ты чё? На природу вывозить. А что? Они вон сейчас сказали, говорит, мам, может, говорит, лучше подумайте и Подмосковье куда-нибудь. Кто нас там ждет? Ой, господи, везде хорошо, где нас нет. Вы, говорит, ближе будете. Ну, типа, что квартиры продать. Ну, вот бабушкина квартира на Комсомольской. Ну, вам-то, видишь, у тебя оба. Ленька тоже сюда не приедет. Да?
Говорит, здесь делать нечего. А вот так вот приехать, да, вот так даже. Да. Это же дорого стоит. Ой, хорошо. Что они там? Учатся гребсти. А из палатки создается медведь проснулся. И медвежонок. Ага, маленький. Купаются. Ну ладно, пускай купаются. Он ее крутит, видишь? Всем привет, ребята! Мы на море. Представляете, вон какая у нас рыба. Ловись, рыбка маленькая, да, да удаленькая. Вот Да. такой у нас улов. Тут вон, сними. Так что мы отдыхаем. У нас ребята О, приехали с Москвы где-то ради того, чтобы рыбку такую половить. Целое ведро, вон мы где. Да, мы тоже рады. Вот на какой красоте. Сына, Братское водохранилище. сына у нас просто рыбак такой. Да, вот именно. Лодочка. Признаю. Опа. Олеж, вот здесь надрежь мне, пожалуйста. То я сейчас как мотану и забавку всю делаю в крови. Да. Забава, отойди чуть-чуть назад, а то тебя обрызгают. Че, тупые, что ли? Слышишь меня? А что значит, мы давно не были на природе, да? Ой, блин, куда? Ну такой вообще, да, поросенок. Ну он самый-самый, по-моему, крупный, да, так. Ничего там, по-моему, такие же. Видели, да. Ну, честно Да, сказать, чистилка мы с Васей классная. ловили еще больше вот этого. Давай. Он вообще в эту сковородку не влазил. Ничего окунь. себе, такая сама маленькая, гляди-ка, и А проглотила, проглотила это рыбешку. Надо же, они какие-то тут А вообще это ёршик, хищники кстати, смотри, по бешеные. морде. Это Ёршик, ёршик, да, да. ёршик. Ерша Где? проглотила. Ерша А, проглотила, ему до видишь? лампочки пожрать захотел. Ерша можно съесть. Ничего себе. И вся рыба, главное, вся Я вообще рыба, первый раз вижу такое. она, Да. говорит, на охоту вышла и попалась. Не попалась, да. А вот там у нас картошечка. Да, в мангале картошка. Запекается в фольге. Сегодня уже шашлык не лезет, охота рыбы. В общем-то, это было... Смотрите, Да. я как кровожадная. Соль. Такая. Мгм. Кровь прям Цель по... была такая. Сейчас кто-нибудь посмотрит эти зеленые, скажут. Я пошли не в баню. «Ой, да». Это естественное А чё так? состояние человека. Все будем чистить, да? А кого делать-то с ним? Так а их когда Чтобы не испортила. от шкуры-то почистить, ой, от шелухи почистить ее лучше не вспоротую. Это на рогожку хотели, а сейчас надо эту очистить от этой. Ну, не Ой. знаю я. Я всю чищу, чтобы она не испортилась. То есть потрошу. Что, только одна сорожка получилась? Да, Вася говорит, одна сорочка. Ну что, Моего слова мало, да? Всем? Да? всем нравится рыбка? Плывет рыбка, Анна Петровна любит рыбку? кому-то, кому-то рыбка плывет. А, Она, гляди-ка, не похожа на другие, да? Вот другая, она, видишь, какая золотистая. А здесь вот другая. Она уже это, облезла. Облезла, Забава да, это папина дочка. Он ей как... Ну, а Как Глядите, она- как она чистится. И она интересно. сюда камушки бросает. Забава. Забава, гляди, как она чистится хорошо. Мы сегодня рыбой пропахнем. Видишь, как чистится хорошо. Прям пальчиками я чищу. Что они видишь? там нарезали? Опа. Кружочков. Опа, Сейчас чистится Да. как ногтями. А Забава камушки туда бросает. А, пускай бросают. Чего они ничего не попортят. А там вот Вася с Ваней. Что-то там веточки рубают. Да, мы этот шатер поставили. О, Вася туда запрыгнул. Да. Шатер. Ой, О, тихо, Вась, ты чё? теряла. Ты чё меня пугаешь? Ваня испугалась, Слетел. там медведь ходит. Ты чё, тапок порвал? Что, нашли палочек? Они там палочки-то несут, 4 штуки, а у нас... рыбу Вась. найти. Ты чё, тапки порвал свои? Я как чувствовал, что сегодня им придет конец. Ну, ничего страшного, они хорошие. Так что делать? А ты чё так побежал, объясни? Я хотел спрыгнуть, и что-то меня понесло. Ты ногу подвернул? Нет? Ударил просто.
Такие кроксы, все. Порвал. Вот это целый. Можно из них поплавки делать. Это ты вот сейчас полетел когда? Да. Мам, С собой Да. есть какая еще? обувь? Ребята, мы классно отдыхаем, нам весело, без всякого там допинга. папа Природа ручкой. сам допинг, да? Посмотришь, пап? Так что Все. продолжение следует. Какой у нас огонь! А тебя не видно. Ты у меня такой в темноте. Вот ну я. Фонарик. А меня видно? Интересно. Так здорово. Вообще, звездов не машинка видно. Ну-ка. Покажи уже, покажи. Так, одну звезду тоже не видно, слушай. Не выдают. Небо. Небо, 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 небо. Ну-ка, покажи это. Небо. Посвети на Есть небо. звезду, чтоб Ну-ка, она на была. машину посвети. Вот наша машина. Номер не надо светить. Так интересно. Ну ладно. Мы сейчас скоро в байки пойдем. Мы сидим около костра. Сейчас рыбу пожарили. На, как его, на барбекюшке, да? На сеточке, да. Больших таких окуней. Такая вкуснятина, ребята. Это вообще, это что-то Очень нечто. даже, очень хорошо. И вообще, Свежий сегодня так воздух здорово. Дети на уехали домой, потому что, ну, маленький ребенок, место не так уж это. Хотя можно было, ну, не хотят надо они. надо было. Они видишь, любят цивильно, они немножко сегодня поотдыхали. Завтра они с утра опять приедут, мы до вечера будем. Да, потом поедем домой. Потом домой поедем, потому что папе послезавтра на Мгм. работу. Да, да, Но сегодня мы кайф ловим, да? да. Отдыхаем Скажи. вообще хорошо. Он там где-то там, Вот где-то это там. коврига вот. А ты представляешь, там один огонечек какой-то видно на видео. Больше А вот это ничего вот не видно. ковришку не видать? И вот там соседи ты тоже снимаешь, костер. Да? Вот ковришка вот. А там ничего не видно, лишь там какой-то один огонек было Да ты чё? видно и все. Ну, Ну, тут соседи, люди отдыхают. Всё не Завтра видно. будет еще больше. ну, не народу. камера. Ладно, всем пока, спокойной ночи. Пожелайте нам и ставьте лайки. Ну что, возвращаемся домой, все уставшие. Руки болят от рыбы. А? Всем привет, да? А от меня привет тоже большой. От меня привет. Вот мы отдыхающие. Привет всем, ребята, всем привет. Все устали, короче, Ну, с удовольствием. с удовольствием. Так что вот. Хотели еще на одну ночь остаться. Нет, там погодка Но не муж очень. завтра на работу. Он меня не согласился оставить. Ну, а дети, естественно, они только домой. Они ночь ночевали дома, уехали. Это мы с папиком. Не, день-то. А? Я бы загорала. Так что вот. И такие уставшие, что под конец ничего не снимали. Да сегодня целый день так проводили. Приколы сегодня были, конечно, можно поснимать, но камера разрядилась. А планшетом было неудобно. Так что вот, ребята, до следующего свидания. Всем пока. Рыбалка, отдых на все 100. Для меня. Ну, сыну тоже понравилось то, что он поспоминал, но он немножко не удовлетворен рыбалкой. Ему охота было на спиннинг что-то поймать, ничего не получилось. Он вокруг этот язык, этот лог наш прошел пешком. Тоже устал, говорит, сейчас. Вообще ноги гудят. Набегался сегодня. Они в Афиров приехали где-то в первом часу, около часа. И вот. А время сейчас даже и не знаю. Олежа, а сколько сейчас время? А? Без 20:10. Так, а где он есть? Может, они по Они потихоньку, может быть. А? Позвони Ване. Я не Ваня. Ну, что-то Ваня может тоже
А вдруг у Васьки это телефон разряжен, он же что говорил. Я, наверное, чуть-чуть подгорела, потому что у меня вон лоб. К нему больно прикоснуться, руки вообще. Сейчас только кремом. Брала с собой перчатки, но поняла, что шашлыком работала в перчатках, а с рыбой невозможно. И плюнула на эти перчатки и так. Короче, вообще здорово. С детьми классно, надо, как говорится, минутки им уделять, потому что потом уедут. Ну все, всем пока. Мы едем домой. Завтра начнется завтра.